Автомобиль DAF приехал с проблемой, то что на холодную у него стук пока не прогреется. Вот. Поэтому сняли ПЛДшки, сняли форсунки. Сейчас будем делать эндоскопию. А по диагностике у него 4-й цилиндр в -8 выделялся, и ошибку била по нему. Есть предположение, что проблема с секцией. Из-за нее могло стучать. Сейчас пойду посмотрю, что в секции. Вот 4-я секция с 4-го цилиндра. Клапан. Продемонстрируйте нам. Вертолет. Все. Предположения оказались верными. В 80% случаев, когда балансировка на 105-х дафах выходит за пределы, то есть -12, -8, в большей степени это проблема с секциями. Процентов 80 машин. Редкий случай, когда из-за форсунки, а еще реже, когда из-за двигателя. Имейте в виду.